Молитвами святых, Отец наш, Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Аминь. Царю небесный, утешителю души истинной, и живи с детства, и вся исполняй сокровища благих, и жизни подателю, приди и вселисяны, и очистины от всякие скверны, и спаси, блаже, души наши, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше, святый посети, исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого бы ответа недоумеющее, сию ти молитву, яко владыце грешнее приносим, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, честное пророка Твоего, Господи, торжество, небо, церковь показа, человеки ликуют ангели, того молитвами в мире управи живот наш, да поемте аллилуйя, и ныне и присно и во веки веков, аминь. Многое множество моих, Богородица, прегрешений к Тебе прибегло, чистое спасение требуя, посети немоствующую мою душу, и моли Сына Твоего и Бога нашего, дайте мне оставление, я же содеев, лютых едино благословенная. Господи, помилуй, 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 Всесвятая Троица, Божий Содетелю всего мира, поспеши направи сердце мое, начати с разумом и кончати делы благими, Бога духновенные сия книги, я же святый дух усты Давидовы отрыгну, и жены не хочу, глаголоти недостойный, разумея же свое невежество, припадая молюсь о ти, и еже от тебе помощи прося, Господи, управи ум мой и утверди сердце мое, не глаголы не устен стужатеси, но о разуме глаголами веселитеся и приготовитеся на творение добрых дел. Я же учуся и глаголю, да добрыми делы просвещен, на судище десны эти страны, причастник буду со всеми избранными Твоими. И ныне, Владыка, благослови да воздохнув, а сердце и языком воспою, глаголя сице, придите, поклонимся Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и припадем Христу Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и припадем самому Христу Цареве Богу нашему, исповедуюсь Тебе, Господи, всем сердцем моим, поведаю все чудеса Твои, возвеселюсь и возрадуюсь о Тебе, воспою имени Твоему Вышний, при обращении врага моего вспять, изнемогут и погибнут они от лица Твоего, ибо Ты решил суд мой и тяжбу мою, воссел на престол судящий по правде,
Ты наказал народы, и погиб нечестивый, имя его Ты изгладил навек, и в век века у врага совершенно истощилось оружие, и города Ты разрушил, погибла память о нем шумом, а Господь вечно пребывает, приготовил Он для суда престол свой, и Он будет судить вселенную по правде, будет судить людей по правоте. И был Господь прибежищем у Богому, помощником в нужное время в скорбях, и да уповают на Тебя, знающие имя Твое, ибо Ты оставил ищущих Тебя. Господи, пойте Господу, живущему в Сионе, возвестите среди народов дела Его, ибо, взыскивая за кровь их, вспомнил, не забыл вопля убогих, помилуй меня, Господи, услышь унижение мое от враг моих, усмотри унижение мое от враг моих, Ты, который возносишь меня от врат смерти, и чтобы я возвещал все хвалы Твои во вратах щеры Сионовой, возрадуемся о спасении Твоем, погрязли народы в пагубе, которую устроили, в той сети, которую они скрыли, увязла нога их. Господь познается, совершая суды в делах рук своих, погряз грешник, да пойдут грешники в ад, все народы, забывающие Бога, ибо не навсегда забыт будет нищий, надежда убогих не погибнет до конца. Восстань, Господи, да не преобладает человек, да судятся народы пред Тобою. Поставь, Господи, законодателя над ними, да знают народы, что они люди. Почему Ты, Господи, стал вдали, презираешь благополучие и скорби, когда гордится нечестивый, раздражается нищий, гибнут они от замыслов, которые обдумывают, ибо хвалим бывает грешник за похоти души своей, и обидчик одобряется. Раздражал Господа грешник по великой дерзости своей, говоря, не взыщет он, нет Бога пред лицем его, во всякое время пути его нечисты, остраняются суды твои от лица его, над всеми врагами своими он господствует, ибо сказал в сердце своем, не поколеблюсь, из рода в род буду без зла, уста его полны клятвы, горечи и лести на языке его, мучение и злоба, сидит он в засаде, в тайниках, с богатыми, чтобы убить невинного, глаза его подсматривают за нищим, подстерегает в потаенном месте, как лев в логовище своем, подстерегает, чтобы схватить нищего, привлекший его сетью своею, смирит его, наклонится и упадет, когда он обладает убогими, ибо сказал в сердце своем, Бог забыл, отвратил лицо свое, чтобы никогда не видеть, восстань, Господи Боже мой, да поднимется рука Твоя, не забудь убогих Твоих до конца. Чем нечестивый прогневал Бога, тем, что сказал в сердце своем, он не взыщет, но Ты видишь, ибо Ты смотришь на страдания и озлобление, да предан будет он в руки Твои, Тебе предоставлен нищий сироте, Ты будешь помощником, сокруши мышцу грешному и лукавому, так что поищется грех его и не найдется. Господь Царь во век и век века, исчезните язычники с земли его. Желание убогих Ты услышал, Господи, преданности сердца их вняло ухо Твое. Оправдай сироту и смиренного, дабы не продолжал более человек величаться на земле. На Господа уповаю, как скажете душе моей, улетай на горы, как птица, ибо вот грешники натянули лук, заготовили в колчан стрелы, чтобы во мраке стрелять правым сердцем, и что Ты совершил, то они разрушили, а праведник что сделал? Господь во храме святом своем, Господь на небе престол его, очи его взирают на нищего,
зеницы его испытывают сынов человеческих. Господь испытывает праведного и нечестивого, а любящий неправду ненавидит свою душу. Низведет он на грешников сети, огонь и сера, и дух бурный, их доля из чаши. Ибо Господь праведен и возлюбил правду, правоту видит лицо Его. Спаси меня, Господи, ибо не стало праведного, ибо мало истины среди сынов человеческих. Суетное говорил каждый ближнему своему, уста льстивые говорили от сердца, и от сердца говорили злобное. Истребит Господь все уста льстивые, язык вели высокомерный, тех, которые говорят: язык наш возвеличим, уста наши при нас. Кто нам Господь? Ради страдания нищих и воздыхания убогих ныне восстану, говорит Господь, явлюсь спасением, откроюсь в нем. Слова Господни, слова чистые, серебро расплавленное, испытанное в земле, седмикратно очищенное. Ты, Господи, сохранишь нас, избережешь нас от рода сего и вовек. Нечестивые вокруг ходят по высоте Твоей. Ты умножил попечение о сынах человеческих. До каких пор, Господи, будешь забывать меня до конца? До каких пор будешь отвращать лицо Твое от меня? До каких пор я буду слышать помыслы в душе моей, о печали в сердце моем день и ночь? До каких пор будет возноситься надо мною враг мой? Призри, услышь меня, Господи, Боже мой, просвети очи мои, да не усну смертно, да не скажет враг мой, я преодолел его. Угнетающие меня обрадуются, если я поколеблюсь. Я же уповал на милость Твою, возрадуется сердце мое о спасении Твоем. Воспою Господу, облагодетельствующему меня, и буду петь имени Господа Вышнего. Безумный сказал в сердце своем: нет Бога. Они развратились и гнусны стали в делах, нет делающего добро. Господь с неба презрел на сынов человеческих, чтобы видеть, есть ли разумеющий или ищущий Бога. Все уклонились, все стали совершенно негодны для делающего добро. Нет ни единого. Неужели не вразумятся все делающие беззаконие, поедающие народ мой, как едят хлеб? Господа они не призвали, посему там они трепетали от страха, когда не было страха. Ибо Господь вроде праведных совет бедного вы посрамили, но упование его Господь, кто даст с Сиона спасение Израилю, когда возвратит Господь пленный народ свой, тогда возрадуется Иаков и возвеселится Израиль. Господи, кто будет обитать в жилище Твоем, или кто поселится на святой горе Твоей? Тот, кто ходит непорочно и делает правду, говорит истину от сердца своего, кто не льстил языком своим и не делал зла ближнему своему и не принимал поношения на ближайших своих, тот в глазах коего презрен лукавый, кто боящихся Господа славит, клянется своему ближнему и не нарушает клятвы, кто серебра своего не давал в рост и даров против невинных не принимал, делающий сия не поколеблется вовек. Сохрани меня, Господи, ибо на Тебя я уповал. Я сказал Господу: Ты, Господь мой, не имеешь нужды в моих благах, святым, которые на земле его. Он дивно явил все свои желания среди них, умножились немощи их, но потом скоро миновали. Я же не созову собраний их для пролития крови и не вспомню имен их устами моими. Господь есть часть достояния моего и чаши моей. Ты устраняешь мне достояние мое. Верви межевия положены для меня на лучших местах моих, ибо достояние мое самое лучшее для меня.
Благословлю Господа, вразумившего меня, даже и ночью научалась ему меня внутренность моя. Всегда я видел Господа пред собою, ибо Он одесную меня, дабы не поколебаться мне. Посему возвеселилось сердце мое, и возрадовался язык мой, а также и плоть моя возвеселится с надеждою, что Ты не оставишь души моей в аде и не дашь преподобному Твоему видеть тление. Ты показал мне пути жизни, наполнишь меня весельем пред лицом Твоим. Блаженство в деснице Твоей вовек. Услышь, Господи, правду мою, внемли моленью моему, выслушай молитву мою не из льстивых уст. От лица Твоего суд мне да изыдет, очи мои да видят правоту. Ты испытал сердце мое, посетил ночью, испытал огнем меня, и не нашлось во мне неправды, чтобы уста мои не говорили о делах человеческих. Я хранил жестокие пути по словам уст Твоих, утверди стопы мои на стезях Твоих, и чтобы не поколебались ноги мои, я воззвал, ибо Ты, Боже, слушал меня, преклони ухо Твое ко мне и услышь слова мои. Яви дивно милости Твои, спасая надеющихся на Тебя от противников десницы Твоей. Сохрани меня, Господи, как зеницу ока, под кровом крыльев Твоих укрой меня от нечестивых, обижающих меня. Враги мои стеснили душу мою, они заключились в туке своем, уста их говорили высокомерие, гонители мои ныне окружили меня, глаза мои устремили, чтобы ринуть на землю, постерегли меня, подобно льву, бросающемуся на добычу, подобно львенку, живущему в тайных местах. Восстань, Господи, предупреди их и запни их, удали душу мою от нечестивого, оружие Твое от врагов руки Твоей. Господи, от малых на земле отдели их при жизни их, хотя сокровищами Твоими наполнило сердце их, из хранилищ Твоих пресыщены они сыновьями и оставили остаток потомкам своим. Но я в правде явлюсь пред лицо Твое, насыщусь, когда явится мне слава Твоя. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Осы древо неплодное, Господи, умиление плода не ношу отнюдь, и посечения страшуся, и огня оного боюсь негасимого, тем же тебя молю, прежде оные нужды обрати, спаси мя. Яко волны морские на мя восташа, беззаконие моя, яко кораблец в пучине, аз едино буреваюсь от прегрешений многих, но в тихое пристанище не остави мя, Господи, покаянием, и спаси мя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу ныне. Помилуй меня, рече Давид, и оззову Тебе согреших, спаси грехи мои, очистив покаянием, помилуй меня, и ныне, и присно, и во веки веков, аминь. Предстательство теплое, христиан, Сына Твоего моли, Богородица, всякого злодействия и лютости, избавите нас, ратника, и дайте прощение нам, о них же согрешихам, милосердие ради щедрот Твоими молитвами, Мать и Деву, Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Владыка Вседержителю, Отче Господа нашего Иисуса Христа, Единородного Твоего Сына, дашь мне тело нескверное, сердце чистое, ум бодр, разум незаблудный, Духа Святаго нашествия к стяжанию и довольству истины во Христе Твоем, о ним же Тебе слава подобает, честь и поклонение со Святым Духом ныне и присно и во веки веков. Аминь.